Храпова Анна. Виктор Лунин, старьевщик. Старый старьевщик возит без спешки старые вещи, старые тележки. Водит по улицам, возит, молчит, а остановится, тут же кричит. Здесь покупаются битые чашки с дырками, туфли, брюки, рубашки. Если пошарите вы по углам, сразу отыщется рухлядь и хлам. Вместе со старыми рваными ботами можно в придачу расстаться с заботами. Я подошел и спросил у него: ну а заботы-то вам для чего? Старый старьевщик смеется устало. Просто забот мне всегда не хватало.